Это просто мемы. Ставь лайк и погнали. Первое правило кошачьего кодекса. Любую новую коробку в доме нужно исследовать. Кто-то в своем резюме. Я активный, амбициозный, целеустремленный, легко обучаемый. Я маленькая, много кушает и мило урчит. Увидела служебную собаку в жилете с надписью «Не кормите меня и не заигрывайте со мной». И все, о чем я могу теперь думать, где найти такую же жилетку моего размера?